Всем добрый день, дорогие мои друзья, зрители, а также гости моего канала. Сейчас производим ремонт головки ГБЦ автомобиля Deo Nexia. Двойка. Порвался ремень ГРМ. А порвался он из-за того, что помпа заклинила. Вот эта помпа, она заклинила. И вот из-за нее и порвался наш ГРМ. Но зато мы помыли все. Потом не ставьте машину под абрикос. Это вообще ужас. Это придется все отмывать. После того, как соберу мотор, это все придется отмывать. Два распреда лежат. Все отмыл. И вот сама головка. Также сразу же устанавливаю новые сальники. Вот взял у соседа 8-клапанный съемник, рассухариватель, но он его переделал также еще и под 16-клапанный, чтобы одним съемником два. И вот такая вот паста профессиональная, два в одном сразу же. Притираю их дрелью, шуруповертом не получилось. Вот 4 клапана уже поставили. Сейчас вот один остался, а вот эти вот, это вот сломался у нас. Также вот еще один согнутый. И два выхлопных у нас тоже сильно согнутые клапана. Придется ставить новые. Пробовать не буду выпрямлять. Буду ставить новые. Так вот головка нормальная, седла все целые. Потом еще вот эту вот краску от герметики надо будет стереть. Нет. И все. Еще на улице жара такая. Да, с утра вообще замечательно так было. Ну а сейчас уже жарко. Жара невозможная. Ремонт головки. Протирание клапанов. Порвался ГРМ ремень. И вот что натворил. Согнул клапана. Два выхлопных и три впускных. Как получилось 3, не знаю. Должно было быть 4. Вот у соседа взял вот такой вот переделанный заводской 8-клапанный съемник. Он переделал еще одну сторону на 16-клапанный. И вот такой вот пастой притираем. Автомобиль Deo Nexia. Итак.
Хорошо притираются, быстро прям. Хорошо притираются, говорю, быстро. Но... Гайку подкладывать не забываем под клапан. Вот так вот, чтобы она у нас... И сальник. Специальный болт для съемника. Закручиваем пружинку. Верхний колпачок. И 2 сухарика надо взять. Нет, нет, ничего. И 2 сухарика. Теперь попасть бы. Тут самый сложный попасть бы. Один. Ну, прям точно лег. И второй. Вот со вторым придется помочь. Блин, а?
Не получилось с первой попытки. Будем делать вторую попытку. Так, что-то у нас не получается, да? Все-таки установил. Еле-еле, но установили все-таки. Установили. Человек просто не хочет на камеру показываться. Поэтому пришлось камеру отключить. А так установили. Так. Уже хорошо. Сейчас буду остальные притирать тем же способом. И дальше также устанавливать.